Всем привет, с вами Печенька и сейчас я буду снимать э, обзор по Майнкрафту 1.4.2, я играю в креативе, чтобы если что. Здесь есть много чего интересного, мне кажется это самая прогрессивная версия Майнкрафта, сейчас, ну у меня украинская версия, потому что, ну украинская, вот сейчас. Ла-ла-ла. Ну, конечно, пока я спал до 3, все или все из-за этого фрапса. Это все будет печально. Ждем. Ждем, ждем. во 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 Так, и где мы будем? Да, Четко. Так, эй. Какие есть? Да, есть. О, давайте я возьму верстак. Потому что все с него и начинается, конечно. Так, материалы. Деливари, короче. Ой, не то. Идея верстака я не понимаю. Вы что, издеваетесь меня? Так. о, здесь, здесь. здесь. О, и так, есть верстак вот что вот есть такая штучка как наковальня тоже добавили головы. вот их можно надевать я возьму голову с их можно выбить Но это почти нереально еще горщик и ранга. я покажу как их крафтить так, начнем э, с новых мобов. Добавили зараженного этого, Ла -ла -ла. селянина. И еще добавили одного босса, можно сказать, в нижнем мире. С Его можно призвать с помощью, так, песок душ. И вот с черного, не скелета, а звука его, как он называется. Если вы там подмену, вы установили эту версию и не знаете, как его призвать, вот сейчас я покажу, вот строите такую систему как Голема. ой файл. так и ставите сверху три головы и еще их можно крутить вот а, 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 а. А, не, не так Но вот их можно крутить Я вы были там они ставятся вот и получается у вас такое странное чудо еще он, он набирает жизнь свою сверху вы видите и сейчас она нас начнет ой файл видели во вся бабах вот, нам надо идти отсюда потому что сейчас нас будет лагать вот он это очень сильный вот он там короче пусть идет далеко ой это да ты уже так извините параметры так вот, так, вот, вот что за тупые лаи. Вот объясните мне. Лай, что вы за тупые? Опа. Так, кладем мы верстак. Я покажу как рафтить тиранку и горщик Для этого нам понадобится так материалы. Цела. Ц... Ц... Так. И... Шерсть это в блоках. Нет, нет, не шерсть. Нам понадобится вот кожа. И простые палки. Ой, здесь были палки. Так, вот так Покажу, как крафтить горш... горшок. Во-фак. Oh, Я туплю, извините. Так. Так. Он лагает. вообще наша обес, прочь из нет, ну одна задача. Ой файл опять поплав. они вообще у меня так нагуляет, честно говорю, такого не было. Вот так, так, так. Вот получается хорошо. И рамку. Рамку вы можете покласть все, что хотите, и можете покруги. Какую сторону вам это будет припо... ну скорее смотреться. Так, и есть рамка. В рамку я говорю, можно попасть в меч, броню, все, что вы хотите. И вот даже хорошо. Маршот... Нет. Хорошо не пойдется. Я походу креативе. У меня это тупо не получится. Или нет, получится. Так, вот алмазный мяч Ну я извиняюсь, но ну, это канайд, это правда, потому что это ходу креативы. Вот. Так, цветок. Подберем. Вот, Желтенький цветок. Ой. Прабс. мой любимый прабс. Вот. И все Здесь сюда можно вкласть кактус. Страстник, мне кажется, нет. Ну, цветочки, саджанцы. Ну вот и больше таких, ну и накувальня это очень такая странная штучка, очень странная. А, и еще добавили морковку и этот, ла-ла-ла, картошку, его можете найти, может админ на сервере удобрить даст вам, или если вы же играете с нормальными админами или там, на хардкоре у себя дома, там, ну, не знаю, то вы можете найти ее поселка поселках. Там на огородах в этой версии должна она быть. С вами был Печенька, это был обзор 1.4.2, извиняйте, ну, на экране 1.4.2, извиняйте из за лаги. Я не знаю, это все из-за этого нового моба, что я только что призвал. Ну и всего вам хорошего, пока.